Взагалі, яка основна проблема росіянців, яку ми помітили у чат-рулеці? Це стоматологія. Дійсно, це несподівано, але виявилося, що в 21-му сторіччі при такому багатстві того, що знаходиться в землі, вони повністю або зневажають, або не хочуть помічати проблему стоматології. Вони всі без зубів. 90% россиян, с которыми я общался, они без зубов. И, кажется, мы нашли причину этого, друзья. Давайте посмотреть. Зубная биль. Это тоже фитиль. Поговорим о стоматологии. Конец 80-х. Но тут этот инструмент, спросите вы. Подождите. Как утверждают стоматологи, плохих зубов не бывает. Бывают плохие пациенты, которые откладывают визит к стоматологу до последнего. Но почему эти посетители не отложки не пошли к врачу своевременно? Страшно. Страшно? Страшно. А вот послушайте специалиста Института стоматологии. Современная стоматология обладает целым арсеналом средств и методов, которые позволяют сделать лечение зубов безболезненным и оказывать помощь в более полном объеме. Выходит, избавить нас от зубной боли и страха – дело, как говорится, техники. Современной, конечно. Ну, а чем располагают сегодня поликлиники? Так, закройте рот. А нам приходится работать на таких вот устаревших волгоградских установках. <сélёную <аренда> <сélёную <сélёную <аренду> Волгоградская, уст... Волгоградская установка? Это уже звучит, ну, это... Что это такое? Они производят, обогащают ураны, производят, производили вот эти бормашины. Волгоградская установка. Как фильм ужасов какой-то. Не знаю, что я так разъебала волгоградская установка. Это сильно. Так. Низкая скорость, шум, вибрация. Все присутствует. Вот, и просто жалко больных, которые... Мучаются здесь. Мучаются, конечно, и врачи, которые работают на таких машинах. Откройте, рот. Безобразие. На Волгоградском заводе, наверное, давно Ой, упускаются чё, более современные чё, образцы. Чё, чё. Давайте узнаем у главного инженера Чувашина. Перед вами сейчас э... Во Ну Во-первых, но зверните увагу на него. Так, э, ну шовен может створы что он может створити? Он родился 1862 року, ну, сдается там, или початок 20-го века. Что он может сделать? Он еще на паровом отоплении работал в молодости. Так? Стоматологические установки УС-3001, объем производства которых в год... УС-3001. Стоматологическая установка, ребята. Ни Атлант, ни не Фемида, не господи, не Гиппократ, не Дента какая-нибудь, там, не Эмаль, не Эмаль 03, а УС 360, УС 5 в 6, ИК, ФАК, ОМ, ИР, АТ. Я же говорю, они обогащают уран, называют вот, вот, продукцию таким вот образом, и чтобы не перепутывать, они называли точно так же медицинскую установку. Вставляют выше 12 тысяч штук. Ну ведь это те же самые допотопные установки. Неужели не придумано что-нибудь более современного? Спросим конструктора Карталова. Еще в 1975 году Блять, Еще один. Тех... За что он медали получил? Раз, два, три, четыре. Четыре медали и там еще за что-то. Ветеран соц соцтруда, ум-кум, сват, сам наркома партии. Посмотрите, это, это катастрофа. Что могло ожидать такое, ну, такое государство? Конечно, распад. Были разработаны унифицированные э, комплексы Гамма-1 и Гамма-02 для серийного использования. Э, комплексы были одобрены медиками. На ВДНХ получили э, 15 медалей. А где же можно... Опять медалей. И там медали получили. стоит в медалях и говорит про медали. И, Сильно. какие комплексы? Их можно сейчас разве увидеть только на фотографиях? Поскольку Волгоградский завод... Поскольку Волгоградский завод не хочет производить современное оборудование. Зато фотографии хоть есть. Медицинского оборудования не пожелал их взять в производство. А товарищ Жуков, начальник глав мединструмента, которому подчиняется этот завод, не пожелал даже разговаривать на эту тему. Ушел Пошел от ответа и убежал. Оно и понятно. Ведь им уже подписан приказ о выпуске этих устаревших установок и дальше, до 90-го года. И никаких тебе забот о перестройке про... А это 87-й, я так понимаю. Да. Хотя товарищ Жуков наверняка знает, что такое зубная боль. Бедолог. Конечно, регулярно читает газеты и знаком с мнением специалистов. Оборудование, выпускаемое Волгоградским заводом, стоматологические установки отстали от ä, международных стандартов где-то порядка на... Где-то на 350 лет <связывая> приблизительно. Но вот королю Англии 350 лет назад вот, так же, вот такой же установкой зубы лечили. Атлет. Ничего удивительного. При таком отношении к новому можно встать и на все сто. Ну, що хочете сказати? Тепер зрозуміло: оцей страх, який передався там, через покоління на генетичному вже рівні, цей страх до стоматологів, до таких бормашин. А знаєте, що е, найстрашніше, що вони в них такі і є зараз. УС 301 оцей, який до 91-го року вироблявся, він і наразі є в госп... цих лікарнях. Так що нічого не змінилось.